Правоохранительные органы провели обыски и задержания еще нескольких человек, подозревающихся в организации и участии в массовых беспорядках летом этого года. Уже известны фамилии подозреваемых. Это Владимир Емельянов, Егор Лесных, Андрей Баршай, Максим Мартинцов. В правоохранительных органах полагают, что они могут быть причастны к нападению на сотрудников МВД. По данным Следственного комитета, 27 июля 2019 года в центре Москвы Егор Лесных и Максим Мартинцов, действуя группой лиц, напали на сотрудника Росгвардии и повалили его на тротуар. Кроме того, Лесных нанес другому правоохранителю удар ногой. Еще один подозреваемый, Андрей Баршай, напал на сотрудника Росгвардии, толкнув его с разбега в спину. Следствием установлены и противоправные действия Владимира Емельянова в отношении росгвардейца, которого фигурант силой удерживал, препятствуя выполнению служебных обязанностей. Еще накануне лидеры протестов готовили общество к новым арестам. Социологи из Левада-центра попытались натянуть сову на глобус, объявив, что 38% россиян считают уголовные дела о беспорядках в Москве политически мотивированными. Такого рода опросы – давно используемый прием пропаганды, когда ответ напрямую зависит от того, как сформулирован вопрос. Недавно скандал вокруг такого же управляемого опроса произошел в Беговом районе Москвы. Благотворители утверждали, что местные жители дали согласие на открытие у них в районе ночлежки для бездомных. После этого жители заявили, что социологи их обманули и ввели в заблуждение своими наводящими вопросами. Метод сомнительный, но успешно применяемый для манипуляции общественным мнением. Оппозиция через Любовь Соболь вкратчиво объясняет, что, сажая протестующих, власть пытается запугать несогласных. При этом только сильно заинтересованные персонажи могут увидеть в уголовных делах по факту нападения на представителей власти политическую подоплеку. Государство неотвратимо реагирует на нарушение закона, особенно нарушение демонстративное, стайное, управляемое. Политологи отмечают, что в других странах, таких как Франция, Германия и Англия, не говоря уже об эталоне права и гражданских свобод США, за нападение на полицейских дали бы гораздо более ощутимые наказания. К примеру, в Англии к пожизненному заключению приговорили местного оппозиционера, призывавшего к нападению на 4-летнего принца Джорджа. Отечественный борец невидимого фронта, блогер Синица, за угрозы в адрес детей силовиков получил 5 лет заключения, чем сильно воодушевил местную либеральную тусовку. Ведь тусовка в последнее время понесла несколько ощутимых потерь. Это в первую очередь выпущенные под домашний арест активисты Егор Жуков и Сергей Фомин, освобожденный в зале суда Алексей Миняйло, условный приговор Павлу Устинову и прекращение уголовных дел в отношении ряда участников беспорядков. Все эти люди больше не годятся в мученики оппозиционного движения. А без мучеников никакого движения не будет. Выпустив тех, кто действительно был непричастен к перекрытию улиц и нападению на сотрудников Росгвардии, власть существенно ослабила позиции либерального протеста. Те, кто остался в заключении и получил реальные сроки, ярко показали себя на многочисленных видеозаписях с летних несогласованных митингов. Вот они со спины нападают на Росгвардию, вот распыляют перцовый газ, вот бросают урны и бутылки, вот оказывают деятельное сопротивление при задержании. В современном мире трудно навязать зрителю нужную точку зрения, если он своими глазами видит, как протестующие бьются с полицией. Десятки, сотни записей всегда победят пропаганду и даже управляемые соцопросы. Чтобы вывести людей на улицы и вызвать сочувствие в массах, оппозиции нужно вновь набить автозаки заложниками, набрать расходный материал, на защите которого будут пиариться Алексей Навальный, Любовь Соболь и ряд активистов третьего эшелона. Оптовый поставщик таких жертв – несанкционированные митинги. Только они кормят оппозицию, сталкивая общество и власть, и дают резонанс в СМИ. Про 3 летних митинга и беспорядки говорят до сих пор. Десятки интервью и статей сделали никому ранее неизвестную Любовь Соболь новой протестной поп-дивой. А про сентябрьский согласованный митинг, хоть он и собрал значительное количество людей, забыли через полдня. Нет скандала, нет яркой картинки, нет жертв, значит, нет и события. А значит, оппозиции нужны новые поломанные жизни молодых неравнодушных людей, которые как хворост подбросят в затухающий костер протестов.